Друзья, всем привет! Сегодня у нас очередная серия про гоночный спорткар. Решил заняться рулевым управлением, хочется, чтобы оно уже рулило, поэтому будем разобранную рейку усовершенствовать и адаптировать ее под гоночный болид. Я уже продумал всю концепцию, поэтому дело осталось за малым. Просто взять и воплотить в жизнь. Смотрите, как это должно выглядеть и работать. У нас рычаги крепятся в двух точках. Что-то как-то слишком широко я сделал, обычно люди уже делают. Но тогда ноги не помещаются, то есть или хотя бы меньше пространства для ног. У меня же там все в кокпите будет все нормально, свободно. Но из-за этого надо делать довольно-таки длинную рейку, потому что вот эти шарниры должны переламываться в тех же местах, где и рычаги. Какие они жесткие, не переломать. То есть смотрите, сколько не достает. Обратите внимание, где-то 10 сантиметров. В итоге я вообще здесь решил все переделать. Вот эти штуки мы вообще будем выбрасывать. Будем делать по-гоночному, из алюминия. Как и хотел, корпус буду совершенствовать, буду карбонизировать. В итоге у нас получится фактически самодельная рулевая рейка с необходимыми нам параметрами. Да, мало того, еще и с возможностью регулирования. Для начала обработаем на токарном станке алмазным резцом. Подготовил корпус под карбонизацию, сделал насечку для лучшей адгезии. Потихоньку картинка складывается, чувствую, рулевая рейка будет просто офигенная. Выточил втулки-мулки. Такое чувство, что из настоящего капролона. Был у меня беленький такой материал, явно это не фторопласт, вроде я его подпалил, по запаху похож на капролон, ребята. Вот такие втулочки. Пока что все плотненько заходит, но вал я вам не покажу, потому что вал на модернизации. Решил я сделать ему ровные резьбы и немножечко полирнуть, чтобы хорошо ходило. Здесь еще нужно будет укорачивать, а потом карбонизировать. Вот этот уступ, чтобы после обмотки карбоном не вылетала втулка. Втулка будет ставиться раз и навсегда. Поставил валок, крутнул его, и мне показалось, что резьба кривовастенькая. На ваш взгляд, как? То есть, соответственно, если я точну удлинители, то и удлинители кривовастенькие будут. Мне это не подходит, хочу поправить резьбу и выровнять все это дело. Мне, в принципе, все равно, М18 будет здесь или 17,4. Буду делать ответную резьбу также резцом. Потому что резцом можно сделать очень точно. А вот когда плашечкой режут, как в принципе все стремятся, она вот такая кривая получается. Переключаю с подачи на винт. Так, замыкаю маточную гайку. Все, суппорт поехал. Подводим резец приблизительно в зону резьбы. И теперь можно его откалибровать. То есть наша задача попасть в шаг резьбы. Вот этой рукояткой мы заглубляем, а этой малой продольной будем попадать в шаг. Визуально видно, что что-то уже вырисовывается. Можно вот так подвинуть как можно точнее. И начинать править резьбу. Обнулил пауцы, и сейчас мы посмотрим, ровная здесь резьба или нет. Все, погнали, ребят, смотрим. В общем-то, не берет. Резьба, значит, как минимум в полмиллиметра попадает. Это очень хорошо. Так что, думаю, сейчас поправим ее более точно. И будет у нас не резьба, а заглядение. А уже на 600-ках запаса видно, что не совсем соосно. Править много не надо. Вот этим и отличаются качественные детали от ширпотреба. Ширпотреб все через плашки идет, через побыстрее и попроще. А естественно точеное все на станках, все выставленное, все соосное очень дорого в итоге стоит. Потому что работы нереально много.
Давненько на канале не было полировки, уже, наверное, года 2-3. Ну вот надо возвращать традицию. Традиция великолепная, детали просто потрясающие после нее. Люблю осуществлять эту операцию с помощью болгарки и пасты Гои. Усы, правда, потом зеленые. И в глазах, если не защищаться, тоже зеленые камушки. Доктор говорит: ой, зелененькая, что там у тебя такое интересное? Можно я еще раз вас научу лютой быстрой полировки? Берем вот так, греем деталь. Градусов до 70 можно. Поехали! Так, ну возможно хватит. Вот такая красота получилась. Я тут подумал, а ведь рейку можно было бы еще и отхромировать. Она бы тогда вообще мега износостойкая была. Ну, я думаю, для наших целей и так пойдет. Не будет стачивать пластмассовые втулки и будет скользить легче. Ходит теперь действительно легко. И это при том, что нет никакого люфта. Абсолютно. Абсолютно. Сделал безлюфтовые втулки. Да еще полностью отсутствует какая-либо смазка, она будет. Надо ее чуть укоротить и заниматься карбоном. Подготовил рабочее место и сейчас будем потихонечку начинать. Поставил две печки с двух сторон, потому что холод и эпоксидка это такое себе мероприятие. Она очень густая, плохо пропитывает, долго разжижает замасливатель. Замасливатель находится между волокнами и он не дает размягчаться ткани. То есть, когда мы намазываем ткань, она не сразу мягкая становится, хотя уже пропитана. Очень сильно повезло с кисточками. Покупаю самые дешевые в мире кисточки. Раньше были по 5 рублей, сейчас по 9. Покупаю массово. В этот раз 100 штук купил. Повезло в том, что не летит ворса. Вот не летит и все. Хоть кисточки и дешевые, а умудрились закрепить ворсу на совесть. Вот. Работаю, радуюсь. Потому что обычно намазываешь, когда видишь, все время ворса остается. Мешаю эпоксидочку, ребят. Эпоксидочку мешаю. И начинаем потихонечку работать. Перчатки тоже массово покупаю. Коробки по 100 штук. Быстро улетают очень. Вот когда у меня целая коробка мусора образуется после какой-нибудь незначительной работы с эпоксидкой, там, с углеволокном, большую часть составляют всякие перчатки, тряпки, отходы всякие от карбончика и так далее. Сейчас пропитаю все вот это углеродное волокно и сделаю продольное укрепление. То есть, в общем-то, ради этого все и заморачивается. Такую толщу очень трудно пропитать, но если температура высокая, то возможно. А вы говорите инфузия, ребята. Вот вам и вся инфузия. Вот у меня есть куча такого углеволокна, подарок от подписчика. Никакой инфузии его нельзя использовать, но зато вот какими-то такими методами вполне возможно, вполне успешно я буду это делать. Вот он потихоньку в такую относительно жидкую субстанцию превращается. Ну так, по виду вроде бы пропиталась. Это будет основной армопояс. Прибавит ей жесткость и прочность. Такая работенка на любителя, друзья. Если вы попробуете, вам в 99 случаях, а то и в 100 не понравится. Но изделия, которые получаются в итоге, они вот заставляют этим заниматься просто вынужденно. 4 нитки есть, ими можно скрепить и обмотать. Закрепиться на результате. Так, 8 такими, например. Оп, вот так по кругу здесь укрепить и сюда. И здесь тоже по кругу, чтобы укрепить. Кися-меся какая-то. Надо бы излишки обрезать, а то они мешаются. Для этого придется пожертвовать перчаткой. Уже ножницы массово покупаю, новые. Жалко тратить, потрачу вот эти. Или уже надо новые, эти уже не хотят. Все, значит, новые пошли. Пока не забуду их помыть, они будут служить. Как только забуду, все. Выходят из чата сразу. Все готово, ребята. Получилась вот такая колбаса. Самая главная цель — зафиксировать втулки. Вот, ну и укрепить попутно. Она еще будет обтачиваться.
Базы будут втулки, опять же. По ним я поставлю на токарный станок и буду обтачивать, делать упоры. После таких работ обычно сразу иду домой. Не хочу дышать вредной эпоксидкой. Так что оставляем это вот так. Карбон на токарке не так уж и часто обрабатываю. Аж интересно, как оно пойдет. По-моему, такие цилиндры я еще никогда не обрабатывал. Да уж, друзья, надо полагать, что ничего подобного вы до этого момента не видели. Для меня это тоже новый опыт. Сделал, получается, корпус рулевой рейки с износостойкими втулками, теми, которые мне нужны, и с размерностью, которая мне нужна. То есть здесь есть определенные упоры, втулки определенной глубины, определенного диаметра, определенные упоры, опять же, по краям. Все это закарбонизировано, упрочнено. Веса не добавлено, вес мы даже убавим за счет сокращения бабышек. Я даже думаю, все это дело, ребята, достойно вашего царского лайка. А может быть, чего еще и покруче. Перед сборкой нужно еще все это дело залачить и сделать удобные и качественные крепления. Благо под бугеля здесь есть уже соответствующие отверстия и есть мысли по этому поводу, как это сделать. Но перед этим, ребята, хочу попросить у вас маленький, а возможно даже самый маленький в мире донатик на развитие всего вот этого дела, потому что в Ютубе ситуация до сих пор абсолютно никак не поменялась по монетизации. И я все это дело фактически на своих каких-то вот таких вот началах продолжаю делать. Ну, не буду спорить, вы мне очень-очень сильно, очень здорово помогаете в этом деле. Мы с вами обязательно закончим этот дорогостоящий красивый проект. Все у нас получится, все обязательно поедет. Но YouTube диктует вот эти вот правила. Приходится, ребята, просто приходится просить донатики. Ну, без этого уже, в принципе, никак. Либо блогер загибается, либо блогеру помогает аудитория. Вы мне очень сильно и здорово помогаете, за что вам огромное, просто гигантское спасибо, ребята. Ссылочки на это дело, как всегда, оставлю в описании к этому видео. На сберовскую карточку, на карточку Тинькофф банка. Чтобы, так сказать, все желающие могли поддержать проект, поддержать канал, поддержать меня. Всю мою вот эту вот деятельность, чтобы я продолжал и еще раз продолжал, друзья. Тем более, что часто я стараюсь это не делать, да и не было за что, в общем-то. Потому что 2 месяца не выпускал видео. Мне, честно говоря, очень стыдно за это. Но, ребята, так получилось. Вот. Теперь мы вроде бы как стали на ровные рельсы и прем как локомотив. В этом году болид у нас точно станет на колеса. Ну, не знаю, каким ходом. Возможно, каким-то будет передвигаться. Там посмотрим. Но темпы вроде бы набраны неплохие. Надо продолжать, продолжать и продолжать. Все, буду делать крепление без всяких чертежей. Чисто на глаз. Ну, просто некогда этим заниматься. Детали простые. Ух, жара пошла. Такая получается красивая стружечка, переливается. С одной стороны она зеркальная, с другой матовая. Какая-то роскошь. Смотрите, сколько ее у меня. Ну, камера не передает, если честно. Здесь несколько десятков килограмм.
Заготовка, как видите, уже размеривал что-то. Сейчас будем фрезеровать. Есть определенный специнструмент, друзья. Хотелось бы его попробовать. Не смог я найти пластины сюда по алюминию. Ну, пока попробуем поработать тем, что есть. Это подарок от подписчика. Тимур, привет. Вот сейчас попробуем, как оно работает. Такими кукурузками я еще не работал. Страшное дело, конечно. Жестковато идет. Уменьшил очень сильно подачу. Начинает пищать. Но это нормальное явление. Сейчас попробуем еще поэкспериментировать. Есть пластиночки алмазные по алюминию. Подкупаю потихонечку на фрезер всякого рода оснастку. Так вот, можно их поставить вместо этих больших. Пластины как-то не очень подходят, немножко не такие. Но все же я их заправил, хочу посмотреть, как будет обрабатываться. Сейчас поверхность вот такая, в общем-то неплохая. Но, надеюсь, с алмазными-то получше будет. Мягко идет, хорошо. Стружечка алмазная пошла, сразу видно. Ну что ж, очень даже красивая поверхность. Что-то даже отражается. Почти зеркальная. Подготовил площадку и разметил отверстие. И впервые в жизни сейчас буду сверлить на фрезерном станке. Это вам не какая-то там кривая сверлилка. Тут все ровненько должно получаться. Ручку пока не сделал, но в будущем сделаю обязательно. Какая-то фантастика реально. Мало того, сверление же еще производится по координатам, то есть можно сверхточно продвинуть. Вообще супер, просто сказка, ребята, это фантастика. Ничего никуда не уводит. Многие из вас уже догадались, что будет дальше. Дальше будет разрезание на две части. Немножечко нужно дорезать. Что-то страшно стало, бросил пилить, вот чуть-чуть осталось. Дорежу и на токарнике обработаю. Ух, какой звук! Вот это железяка! Вроде бы как процесс идет нормально. Думаю, сейчас успешно обработаю и будем примерять. Ну вот, друзья, потихоньку картинка складывается. Мы уже имеем полностью готовые бугеля. Осталось только болтики титановые заказать. Видите, еще 6 штук надо. Втулочки готовые, корпус готовый. Осталось из главного сделать рога. Рога имеют определенный размер, то есть они будут вместо шаровых наконечников. Наконечники имели тоже неправильный размер. Ну а так как у нас все под ШСы, то нам понадобятся рога, чтобы их туда вставлять. Поэтому вал нужно нарастить. Я уже подобрал болваночки, я уже все рассчитал. Самый главный принцип: рабочая длина рейки по болтам должна быть от одного уха до другого уха. Все должно быть четенько. Тело наконечника сделаю немножко толще, больше по диаметру, чем эта ось, миллиметра на 4, чтобы она упиралась во втулки
И таким самым будет реализовываться ограничение хода. Реечка выглядит вот так вот. Место здесь под расположение ушей имеется, что очень хорошо, очень приятно. Но ушки будут немножко меньше, чем эти. Короче, заряжаем болванки и давайте скорее точить. Самая главная фишка алмазного резца, что он фактически не тупится. Уже давно им работаю. Но он очень быстро тупится, если воткнуть куда-то или использовать не по назначению. То есть он очень хрупкий. Но вот об алюмишку, об оксид алюминия он особо не тупится. Скоростное сверление, некогда баловаться. Полетели. Ювелирная росточка. Боже, как я обожаю эти мелкие работы. В кавычках, конечно же. Но без них никак. Ну и, конечно же, резьба. Куда ж без нее? Пошел процесс. Ну и финалочка. Доводим рога до ума. Рога красивые получаются. По-моему, получилось весьма неплохо. Здесь все очень точно подобрано. Менять местами эти штуки нельзя. Каждая становится на свое место, потому что рога должны строго параллельно земле быть. Ну, допускается несколько градусов туда-сюда. Очень мощная конструкция получилась, друзья. А теперь посмотрите, что у нас получается. Основные узлы рейки я сделал, остались мелочи. Обратите внимание, что отверстия рогов находятся на одной линии с ушками. И здесь, и также здесь. Видно, что они немножко развернуты. Это все хорошо, все правильно, потому что я оставил запас на затягивание. Ну а если будут какие-то проблемы, просто посажу на фиксатор резьбы, либо еще каким-либо другим способом зафиксирую на всю жизнь. Надавливая от руки, рейка перемещается. Ну, ей нужна некая обкатка, плюс нужно вот здесь прижать к шестеренке, и плюс нужно собрать всю систему. Ну а так все, друзья. Получилось изготовить. Довольно-таки сложно и с технической точки зрения, и с точки зрения всяких измерений, проектирования изделия. Но вроде бы успешно все получилось. Если что, можно будет и саму рейку переделать, металлическую, и шестеренку поставить новую. Благо корпус уже карбониевый, он очень прочный, очень жесткий и будет успешно работать. Вот честно вам скажу, еще не знаю, не решил, что буду делать в следующем видео. Может устроить небольшой такой и мне, и вам праздник, собрать, например, заднюю часть. Это довольно-таки легкое видео, посмотреть, как оно там все устроено, что нужно делать, опять же, что состыковывать, какие мелочи нужно делать и так далее. Но такие видео нас особо не приближают к финишу проекта. К финишу именно приближает возня со всякими мелочами, от которых, мне кажется, я уже скоро сойду с ума. Но пока держусь. Надо продолжать делать все эти мелкие мелочи, пока есть вдохновение к строительству гоночного болида. Ну что ж, у меня, ребята, на этом все. Кому было интересно, подписывайтесь на канал, поддержите лойсом, поддержите по возможности маленьким крохотным донатиком, у кого есть возможность. Ссылочки оставлю в описании. Ну а у меня все, ребята. Всем пока, скоро увидимся.